поделюсь своим опытом по решению той проблемы, которая у меня возникла. На 3000 оборотов или от 2,5 до 3 двигатель начинал тарабанить. Звук был то глухой, то звонкий. Неделю переживаний, бессонных ночей, поисков ни к чему не приводили. Все работало исправно. Оказалось, когда поставил на яму и исследовал по сантиметру моторный отсек снизу, увидел, что защита картера просто-напросто касалась поддона двигателя вплотную. Из-за этого на высоких оборотах двигатель тарабанил. То звонко, то глухо. После 2,5-3 тысяч. Дороги у нас полные неожиданностей. Поэтому зацепить вы можете легко выбоину какую-нибудь. И получится так, что не будете знать, откуда будет идти посторонний звук в моторе. Поэтому прежде всего обращайте внимание, чтобы сэкономить время, на защиту картера. Это сэкономит вам время ваше и деньги на поиск проблемы. Всем всего доброго, успехов!